Будем розпочинати третий час служения с псалмом 40-го Библии. Новая света нам открыла. Будем слушать мелодию псалма. Слава Божию проповедь. текст проповеди от Матфея 24, 27. «Ибо как молния исходит у востока, и видна бывает даже до запада, так будет пришествие Сына Человеческого». С этими словами мы преклоним к Нина, помолимся Брушенко Сергея. Отец наш Небесный, мы обращаемся к Тебе во имя Господа нашего Иисуса Христа и благодарим Тебя за этот прекрасный субботний день, когда мы можем быть в таком чудном общении друг с другом, также можем отдохнуть, быть в кругу семьи. Слава Тебе, Господи, за Твои благословения, за Твое духовное подкрепление, которым Ты нас насыщаешь. Благодарность Тебе за эти чудные возможности, также за то, что брат Иван с нами, хвала Тебе, Господи, за то, что Ты слышишь молитвы, даруешь свою милость, ибо Ты, Господь, долготерпеливый и милостивый, мы просим, благослови нас и веди нас в нашей жизни, так как ты вел до этого времени. Мы видели Твою руку над собой и просим, чтобы Ты вел нас и дальше, ибо только Ты наша надежда, Господь. Помоги нам это всегда осознавать в своей жизни и держаться за Твою добрую, любящую отцовскую руку. Также благослови нас на это время, когда мы будем слушать Твое Слово. Помоги, чтобы оно могло найти добрую почву в наших сердцах. Благослови брата, который будет его передавать. Благослови также и наших детей, молодежь, которые будут славить Имя Твое святое, чтобы все мы вместе, как одна семья, имели одну цель. И однажды... Когда закончится история этой земли, мы могли там в вечности пребывать также вместе, в еще большем собрании, с еще большей радостью и совершенством. Будь Господи с нами, пусть Тебе за все будет вечная слава. Аминь. А Воючі Тобі слава, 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 слава тобі.

Відкинь від, себе лука... відкинь від себе нещирість уст твоїх і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежки для своїх ніг. Обміркуй стежкою для своїх ніг, і, не... і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого. Бо крапують солодші губи блудниці, а вуса її від оліві масніше, та який її кінець, мов, мов полин гострий, як, як меч обосічний. Ну її йдуть до смерті, а кроки її спускаються до шоу. Вона, вона не ходить дорогою життя, і її стежки не, не постійні, і вона тим не переймається. І так такі слухайте мене. И не отступайте от слов уст моих. Держи дальше от нее путь твой, и не отступай, и не отходи близко от двери до моего. Чтобы здоровье твоего не отдать другим или твоих мучителю. Чтобы не годовать своим добром чужих, и не будет твоей работы, не про не про Не потрапило в чужий дім, бо під кінець стонетимеш, коли твій організм і все твоє тіло буде виснажені. І ти скажеш, чому я знехтував повчанням і моє серце злегковажило і застереженням. І не слухав я голосу вчителів моїх, і не нахиляв вуха мого голосу до тих, хто наставляв мене ледь не впав я у всяке зло серед народного збору і громад. Бажаю чоловік, що не ходить на нараду безбожників і не ступає слідом за грішником, а не засідає на зборах злоріків на законі. И Господь любуйся и размышляй над законом его день и ночь. Все, все стоят, двери стучу, кто слышит голос, открою дверь, войду к нему и буду вечерять с ним. А он со мной. Ну, зараз послушаем молодежный спик. we sure. Зараз сердца и мысли на слушание Слова Божьего, а брат Алексей поделится Словом Божьим. Дорогие братья и сестры, я приветствую вас в это прекрасное время, когда Господь еще подарил нам время, подарил Прекрасное место, где мы можем наслаждаться его словом. И сегодня мы слышали ведущий стих, который записан в книге Матфея. И хотел бы задать вопрос. Все ли мы сталкиваемся в жизни с планами? Планируем ли мы что-то? Каждый день, каждая минута, какой-то план. Я не верю, чтобы кто-то даже поднявшись с утра не планировал, что он будет делать сегодня. То есть, что одеться, что приготовить, куда пойти, какими делами заняться. Я не верю, чтобы человек не мог наперед сложить то, что он хочет сделать. Но скажите... Кто самый длинный и грандиозный план имел в своей жизни? Насколько этот план был длительным? То есть служение Иисусу Христу. То есть это план, который в действительности мы имеем от того момента, как мы познали Христа, и до того момента, пока Господь дарует нам жизнь. Но знаете, что есть план? который длится уже больше 6 тысяч лет, может, или около 6 тысяч лет. План спасения. Потому что, скажем, если по таким маленьким расчетам взять, так, накидочно, человека не было, а план что был? Разработан. И этот план, который включал в себя одну цель – спасение Человека. Но скажите, э, он звучит коротко, не так ли, этот план ⁇ Спасти человека ⁇ Но скажите, сколько людей должно было быть задействовано? Сколько людей надо было для этого плана? В действительности. Если мы смотрим для организации этого плана, Христос говорит, Я совершу его. А если кто-то другой бы хотел совершить этот план, состоялся ли он бы? Дорогие друзья, написано, что богатство всего мира или даже все человечество, если положить на кону, этой цены не хватит для спасения кого? Одной души даже не хватает ни богатства, ни людей. То есть, насколько ценно, э, видим, роль Христа в плане спасения. И сегодня тема, которой я хотел бы поделиться, она звучит так: вот он идет. Кто выдержит день пришествия его? Христос совершает план спасения. Скажите, на какой стадии этого плана мы живем? Окончательнее. Мы ожидаем второго пришествия Христа. Скажите, для чего нужно это второе пришествие Христа? В действительности, чтобы воздать каждому награду его, для того, чтобы воссоединить тех, которые были некогда утеряны со Христом. Мы видим, что первый приход Христа, он был. Это, скажем, самая середина плана. Кем придет Христос в другой раз? Первый раз он приходил кем? В действительности. Он пришел младенцем. Он пришел как спасителем, мессией, написано. А второй раз кем он будет приходить? Царь царей. И мы видим, что будет руководить судом. Для чего нужен суд? Кто устоит в этот день? Кто сможет попасть на брачный пир?